Я это делаю, но ты это не должен делать. Как думаете, ребенок его послушает? Если вы собираетесь, так сказать, влиять на других людей без власти над своими слабостями и искушениями, вы будете всего лишь ими манипулировать. Стоит, папа курит. К нему ребенок подбегает, говорит: папа, дай мне тоже. Он говорит: нет, это вредно. Это манипуляция. Я это делаю, но ты это не должен делать. Как думаете, ребенок его послушает? Скорее всего, нет. Я так, 16 лет прокурил. Потому что папа мне тоже сказал, это нельзя с сигаретой в зубах. А влияние — это когда у меня есть власть над моими слабостями и искушениями, и когда я говорю «нет», это чувствуется. Человек это сразу применяет, сразу начинает это делать.